In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know. Добрым утром. Good morning, everybody. Hello. Oh, hello. Oh, she come back. Where's your toy? No toy, I can't throw it. Игорь у них с утра. Maybe she just wants Приносит игрушку, он должен бросать. И она бежит за ней, приносит обратно. А что в этот раз без игрушки? У нас по очереди. Первый был тигр, он тут ходил, топтался по нам. Разбудил. Теперь тигр убежал, Луна пришла. Поиграться ей захотелось с утра. А я хочу еще спать. Тынчик, я так думаю, не готов просыпаться полностью. Даже не знаю, который час вообще. Луночка, где ты игрушечку дела? Honey, make like you play. No, not stupid. She used to be pretty stupid. You used to No. fall for that. No, she used to fall for that every time. Я скажу, Луна, нема дурных. Ну, иногда это срабатывает. А where is toy? It's not here. She didn't. She takes it. She brings it back. She leaves it on the floor, and she still wants me to throw it for her. She just doesn't understand. She got to bring it all the way to me. Я не знаю, что она не принесла. Обычно она приносит так раз 10, пока не сделаешь, она не отстанет. She's cute, but she's not the brightest. Танчик говорит, она забывает в этот момент, что она кошка, а не собака. Бабу не давала мне вчера проходу, спать укладывала. Это капец какой-то. Пошли вместе, но я вернулась повыключать свет, потому что не повыключила. Так она за мной пошла. И это прям подпихивала, чтобы я обратно шла в спальню. Такая мамочка сыграла вчера. Ну, у нас вроде как пасмурная сегодня с утра погода. Это такая с утра. Хорошо. Погнали, стартуем. Хорошего вам утра, дня. Забираю вас с собой в моей жизни. На эту любовь неземную. Это вообще... Вот он может сидеть так у него на руках сутками. Не дай бог я возьму на руки. If I take him, oh my God, she like in a prison. I want freedom. И ужас, он как в тюрьме, он вырывается, не дай бог. Он только позволяет его чесать. А тут любовь неземная. Yeah, he find you. He come and said that he will be your owner. Я говорю, он нашел тебя в этом, в шелтере. Подошел и сказал, теперь я буду твоим хозяином. Он еще один пришел, товарищ. Выспался? Иди, jump.
Давай, jump. Jump. Сидит сонный. Сонный парень. Ты с этой стороны хочешь? Давай. Иди. Jump. Jump. Тигра, я не буду тут сидеть ждать тебя сутки. Давай, jump. Jump. Боже, son a lazy boy. Боже ты мой. Посмотрите на это. Вот посмотрите на это чудо. Чудо чудное, диво дивно. Посмотрите, какой он здоровенный. Вау. You guys like to show off. Маленький такой. Чего маленький? Проголодался, да? Кусать хотел. Сейчас мама покормит тебя. У меня борщик варится. Маленькую кастрюльку решила сделать. Я еще ничего не ела. Уже вечер, 8 часов вечера. Что-то мне так нехорошо сегодня. Я не знаю, что. Температура такая, 30... Ну, нету температуры. Получается, сколько там? 36,9. Но вот у меня состояние такое, знаете, вот прямо вот с меня вроде все соки выжили. Видите, что делает? Моя китя сладкая, усы какие у нас красивые. Да, усы красивые, и брови красивые. Вон еще одна звездулька идет. The princess. Наша принцесска маленькая. Да, моя кися. Луна очень любит, когда ее в лоб целует. Иногда подходит, специально подставляет, чтобы ее поцеловали. Ой. Папа, wake up you. No, she was just laying down, but she was awake. She was sitting up. Все спали целый день сегодня. Я лежала, не вставая вообще. Вот я так встану там, по зову природы сбегаю и опять ложусь, но не могу, сил нет у меня никаких. Ни есть не хочется, ни пить не хочется, ничего вообще. Кофе у меня до сих пор с утра еще стоит. Вот я как утром сделала себе до 8 утра, еще он до сих пор не допила. Let's show them that. I think we did this before. Let's do it again. So cute. Так смешно. Главное, всех котов только он так делает. А если я ему так делаю, так он мне еще руку покусает, оборачивается. И, знаете, так покусывает руки, как вот, руку, как блошек ищет. И это... Нет, тигра, no. They all like it, but No, he they don't all do. like Ага. it, but they don't. They don't all react the same. И Ли интенсивно начинает лизать руку. Вот прям... Ну так прикольно вообще. Ой, господи, хотя бы только не это самое, не подхватить какой-то вирусняк. Прям как-то вот что-то мне, так знаете, начинает в горле першить, как-то вот нехорошо так, как-то мне это Let's see совсем... what Luna does. Ой, всех собрал. No, Luna don't like it. No. Sometimes she does. Oh, honey. No. You could have zoomed in on her buckle. Uh-huh. I very hope that it's not virus. Huh?
I very hope that it's not virus. I do too. I very hope. I do too. Because I'll get it. Я очень надеюсь, что это не I just вирус. don't Я want you- тоже, говорит, потому что я же тоже подхвачу тогда. I don't want you to be sick either. Love you. I love you. Как-то вот мне вообще ничего не хочется. У меня сегодня день не день. Мы, кстати, вчера вместе, в первое время, первый раз за столько времени, вместе пошли спать. I said that yesterday, for a long time, we go to bed together. Обычно то я сижу, то I'm ready Денчик to go сидит. again. You ready? I just get up, honey. I know, but I'm ready to go again. I just don't want to 'cause I slept a lot today. Oh. That mattress in that spare room is really comfortable. Короче, он что делает? Он уходит в гостевую комнату, заваливается там спать, а там там надувной матрас. Но из таких, знаете, дорогих, хороших. И он настолько удобный. Вот ты ложишься на эту кровать, да, и ты ложишься как в этот самый, как в кокон. Настолько там комфортно, настолько там еще такое постельное белье, там постелила такой этот, как... That's fresh coffee? Я фреш кофе хочу. Там еще постелила этот, типа перинки. Извините. Вот, потом этот одеяло там очень такое, знаете, мягкое, оно такое, оно большое, но оно легкое, оно такое мягкое, комфортное. И, короче, там настолько вот прям вообще вот сказочно спать. Я все время хожу туда мимо и, знаешь, думаю, блин, если я туда уволюсь, меня туда не вытащить. Там очень классно. А Денчик усек эту тему, и теперь это самое регулярно туда ходит, захаживает. Но если я знаю, что если он пошел туда лечь, то это все, это надолго. Он может спать там целый день. Вот. Говорит, очень такой этот підступний, говорит, матрас там. Боже, мы едим очень мало, совсем очень мало. Откуда сколько мусора? Ну, там половину консервных банок, блин, от этого, от еды. Вот эта тигруля все время, когда сижу здесь, что-то делаю или смотрю, вот он ложится так рядом со мной и дремает тут рядышком. Да, моя радость, мамина радость, мамина сладость такая, да. Котик. А я решила, что-то вообще есть ничего не хочется. Думаю, что-то такого жиденького хочется. Такого вот прям. И решила я, так как я бурячок купила. И уже капусточка у меня порезанная есть. Все такое, так я по-быстренькому решила этот самый борщец. А ничего особенного. Грибы единственное, что добавила, и все. Вот, а так все как всегда. Показывать нечего. Да, малышка мой. Ой, такой сладкий кот. Да лежи, лежи, не буду я тебя трогать. Он только воду пью. Это у меня простая вода с этого, с кулера. А единственное, что сегодня сделала, это то, что я утром я встала, ну, естественно, все манипуляции сделала, все, что надо. Туалет кошачий поубирала, туалет вымыла, всех погуляла, всех покормила, посуду перемыла. А этот самый, у меня сегодня по плану была замена фильтров и чистка вот этого вот фонтанчика кошачьего.
Вот, потому что они ж там втроем пьют все с него. И, ну, чаще нужно очистить его, потому что там и у нас даже через фильтр вода, которая проходит, она такая известковая, получается, налет такой белый. Вот, и поэтому, ну, знаете, как иногда через фильтр прогонишь воду, туда засунешь, и иногда с крана нальешь. Вот, и, в общем, короче, надо чаще. И они ж туда все свои мордахи сунут после еды. Вот. Так я поменяла все фильтры. Там стоит 3 фильтра. Я уже как-то показывала видео, когда я мыла. Вот, в общем, 3 фильтра. Эти замена у меня идет. И все повымывала. Там все закуточки, заколочки. Вот это так, где-то с полчаса работы у меня на замену этого всего. Ну, вот, так что они теперь со свежей водой. Да, Мартышкин мой сладкий такой. Передай привет Светлане, она тебя так любит. Скажи, Света, привет. Подсолнух, привет, скажи. Скажи, я знаю, что ты меня любишь, да. Ой, ты такой красивый кот, такой красивый весь. Ты тоже красивый, ты тоже. Вот такие вот дела у нас. Что там борщик варится. Данечка кофеечек делает. Я борщ варю, знаете, у меня все время отдельно. У меня отдельно варится мясо, картошка, капуста, а все остальное у меня отдельно тушится. Прям тушится. Я не жарю, а у меня тушится. Я сразу водичку добавляю, это оно у меня протушивается. Вот, а потом соединяю 5 минут и готово все. Лежит. Ой, скользко, да? Скользко, Вадюся. Что такое? Еще рано. Еще рано для вкусняшек. Гуляйте пока. Вино так и стоит, никто не открывал его. Может, завтра попробую. Ну, якось нема нагоди. І бажання. Я купила. Я что-то вообще перестала. Вот прям с алкоголем вообще не дружу. Прям вот вообще не хочется. Ну, я, в принципе, в Украине как бы не особо так, ну, так редко. Но если мы редко, ну, мы метко с подружками. Если мы уже собирались, так по-серьезному. Знаете, ни один мужик не выживал. Называется. Вот. Ну. Бьет хвостом. Вот. Мы так конкретно могли зажечь с девками. Вот. А тут вообще никак. Вот вообще. Мне вообще не хочется. Первый год еще так себе. Я более-менее нормально. Там я по ликерчикам. Боже. Тут мои Бейлис любимый. У меня стакан из рук не вылазил. Со льдом. Такой вкусняшка. Ну вот. Потом с винодельни вино очень вкусное. Там. Потом могли с девками там онлайн собраться. Да. Онлайн пьянку устроить. Вот. А так ничего такого. Ну, за гости приходили как-то это. Сейчас вообще я не хочу вообще ничего из алкоголя. Вот приезжали, когда дочка приезжала с мужем, но они вообще не пьют. Как бы Денчик там ликерчик попивал, а я вообще не хотела с ней вообще ничего. Ничего вообще не пила. Так что вот это стоит бутылка.
Сколько она еще будет стоять, неизвестно. Может, скоро и это купорю. Когда-нибудь. I love you. Красивый такой. So handsome. Худой, правда, но ему так комфортно. Что такое? Перестала на тебя внимание уделять? Сиди ты такой лапой меня. Эй, сюда иди. Мой сладкий такой. Сладкий мой, шерстяной мой сладкий кот. Да, ты мой сладкий шерстяной кот. Ладно, пошла кормить. Да, моя девочка. Моя девочка. Ревнует, она очень ревнует. Она прямо вот все, я должна быть только ее. Буду кормить животинку. Да, животинка, ты будешь кушать? Ага. Окей. А там один лоточек. Сейчас мои котятушки, мои сладкие, мои девочки. Сейчас покормлю. Денчик решил сделать себе ужин из вот таких вот пакетов. Что только не предлагала, от всего отказывается. Говорит, хочу вот это попробовать. Окей, what is it? It's a... Beef ravioli. говяжье Pop-Tart. равиоли. А вот... Those are good. Those are for breakfast. это Tootsie этот, Rolls. конфетка, потом десерт. Grape jelly. Это желе More виноградное. grape jelly. Why I don't Два. know. Oh, the heat pack. Это пакет для того, Crackers. чтобы греть. И крекерс. I don't know why there's 2 packages of jelly here. Maybe you like. Well, I do like jelly. Okay, Так, here we go. Let me see. это пакет для нагревания. Ну, а вот это вот основная идет. Этот самый еда основная. И There's the water line. также здесь еще в наборе идет салфеточка, ложечка. И здесь эти соль, перец и какие-то специи. Читает инструкцию, как делать. У нас вечером прохладненько так. Это нормально, я как тюлень. This goes in here. Ага. This one works a little different. I like the other one better. Я как тюлень, у меня это жировая прослойка, мне не холодно. Не худой. У него кости и шкура. Ничего не греет, приходится ему носить эти. И он, видите, вот это с коротким рукавом. В тоненьком платьице. Денчик в теплом халате. Ну, даже мне таки сегодня, это только что на улице была, так прям так. А это он, видите, одевается эта штука, чтобы можно было держать, чтобы не обжечься. Так, а вот это вот. Like that. So I gotta get this. This, I don't like this. I like the other one better. This will work, but I like the other one better. А, там воду надо наливать внутрь. И вот эту штуку внутрь тоже. Wet. Это вода, видно, для Put it on an реакции. incline, it says. We'll just do it this way.
Все, ждем, пока оно подогреется. Ну, вроде бы как время прошло, но не горячее, но тепленько. Ну, на вид так себе, я должна сказать. Таке щось. I know it doesn't really look that good, but it's not bad. Look not good. Not It's good. tasty. It's good. Look at how small the ravioli is. Not hot. Put to microwave. Вставь в микроволновку погреть. Вот это же это. Любовь любовная моя. Зрители. Папа ест что-то, да? Еще что погреть. Малышу. А я что-то вообще ничего не хочу. Я сегодня поела-то. Приехали, пока туда все, пока все разобрала, потом кусочек курочки съела. I love you, buddy. И все, не хочется мне ничего. Может, попозже капельку выпью. Такой собак. I like these. These are good. I used to eat those when I was a kid. Это типа печенюшек таких внутри с каким-то джемом. You push it down and it heats it up and toasts it. It's really nice and hot. But I don't like them toasted. I don't like waiting for them. I just like to eat them. Спать хочется. Как всегда, 9 часов мне хочется спать. 100? А 100 мой Oh, that's ребенок. much better. Show me. Я даже не рискую пробовать такое. Better hot. Use some salt or something. Не солено. Не перчено. Maybe put this seasoning too. No. Может положить ей специи тоже, которые там. Вот такое баловство, знаете. А это когда уже совсем, вот когда... Oh, it might be pretty good though. Ну, We need to find some military MREs. These are not military. These are just civilian MREs. чем бы дитя натішилось, лишь бы не забеременела, знаете. Хочется ему такое, ну хоть что-то есть. That's better. Better? Okay. The spoon, salt, pepper, seasoning. You like it?
Maybe chicken. No, I'm gonna eat this. Окей. Still got all that to eat. Бон аппетит. Thank you. С добрым утром. У нас 9 утра. Слушайте, вышла на улицу, так свежо у нас. Офигеть. Посмотрела 18 градусов всего. Сейчас некоторые скажут, нифига себе 18 градусов свежо. Да, после 30 с хвостиком. Это свежо. Такой ветерочек. Такой бодрящий на улице. Но ничего. Я так думаю, что днем будет потеплее. Намного. Вот, а пока вот кайф, мне нравится. Но солнце, смотрите, ни одного облачка. Солнце такое классное. Очень хорошо. Я уже всех покормила, погуляла, помыла посудку. Денчик ночью кушал омлет с тостами. В общем, знаете, когда мужчина готовит, это целая гора посуды. Вот, ну, ничего страшного, перемыла. Главное, чтобы поел. Вот, он так хорошо, плотненько покушал. Такие тосты с маслом, так достаточно много. И такой омлет с 3 яиц. Хорошо поел. Молодец. Сейчас спит. Вот, а меня уже животные подняли с утра. Вот. Уже сейчас сделала кофеечку себе. Ух. Решила зайти поздороваться с вами. Но не факт, что я еще не это самое. Не полежу. Наверное, еще лягу, полежу немножко. В понедельник нужно начинать с комфортом. Вот как начнешь в понедельник, так и вся неделя пойдет. Вот. Класс, погода шикарнючая. Забираю вас в свой день. Погнали. У нас вечер уже. Ну, так. Чувствую себя не очень, но, слава богу, хоть не хуже. Вот. Кстати, горло перестало у меня болеть. У меня вчера горло болело. Сегодня перестало болеть. Так, еще немножко это першит. Но я надеюсь, что это все-таки не этот, не вирус, а что-то. Вот. Борщ так и стоит. Не хочется мне его есть. Курица, которую покупали, тоже пошла в морозилку. Короче, решила, что, не знаю, что-то надо, а что ничего не хочется такого. Ну, мы решила сделать рыбку себе. Денчик вообще отказался, говорит, я сам подумаю потом, попозже, что захочу. Рыбы не хочет. Вот, у меня вот такой кусочек рыбки. Вот, но здесь кожица, надо сейчас кожицу снять. Все, сняла кожицу. Буду использовать вот такие специи. Это garlic lemon pepper. Так тут уже есть этот чеснок. Я еще достала вот такой, не буду тогда. Значит, исключительно вот эти вот специи использую. Надо почитать, там есть соль или нет. Мне нравится с рыбкой именно вот эти специи. Здесь соль есть или нет? Ага, здесь нету соли. Значит, надо сольку взять. Солька притрусить. Так, и переворачиваю на другую сторону.
Чуть-чуть сольки. Все. И все. И больше ничего. Больше ничем не смазываю. Ничем не притрушиваю. Ничего не кладу. Вот исключительно это. И когда уже будет готово, просто сверху сбрызну лимоном. И может какой-то салатик еще сейчас сделаю. Может помидоры, огурцы. Сейчас посмотрю, что там у меня там есть из зелени. Вот. И это все дело в аэрогриль. Складываю. Так. Ставим аэрофрайер 400 на 18 минут. А там буду смотреть. Все. Погнали. Жарится. Максимально просто, максимально вкусно. Бабу, what you want? Скулит и скулит. И это не из-за того, что там у нее что-то болит или что-то это самое. Просто вот ей скучно. Все. Пошла посмотрю, что там у меня есть из овощей. Такой стандартный набор на салат. Зеленый лучок, огурец, полпомидорчика и полперчика. Сейчас это все. Что-то мне хочется, знаете, так меленько-меленько порезать. Оно бывает так. Иногда хочется крупными кусками, иногда так меленько. Так что сейчас меленько все порежем. Салатик готов. Вот так вот меленько его порезала. Он пока рыбка поджарится, он это самое даст сок свой. Ничего туда не буду такого добавлять. Чуть-чуть подсолю. Это чуть-чуть. Соль не соленая совершенно. И чуть-чуть растительным маслом. Вот так вот. Совсем капельку. Все. И все. Ой, еще знаете, что, наверное? Еще немножечко сбрызну уксусом. Чуть-чуть. О, все. А гарнир к рыбке готов. Красота. Вот у меня такой вкусненький ужин. Все, теперь только ждем, когда рыбка поджарится. Да сколько она у меня там жарится уже? Вот уже 4 минуты осталось. Уже красота. Посмотрите, какая. Осталось 4 минуты. Запах шикарный просто идет. А я смотрю мастер-шеф. Пока суть до дела. А вот это, наверное, из-за того, что смотрю мастер-шеф, вот это начала готовить. Так бы, наверное, и не готовила ничего. А так насмотришься, там они все едят. Так что, окей, ждем. Все. Все по местам. Специи по местам. Это лишнее оказался. В холодильник положу. Так и стоит вино. Может, сегодня выпить вечером. А бактерий погонять. А может быть. Зажгу каминчик. Возьму бокальчик винца. С Денчиком посидим, полялякаем. Но должно быть вкусненькое, малиновое. Посмотрим. Рыбка готова. Посмотрите, какая красота. Вкусняшка. Супер. И лимончик.
Рыбка, она полностью приготовилась внутри. Вкусно. Приятного аппетита всем, кто сейчас кушает. И я пошла тоже ужинать. Завтрак, обед, ужин у меня. Не, на завтрак был кофе. Обед, ужин. Все, приятного аппетита. Я любил бы тебя такой, я любил бы тебя как есть, с недостатками у фигуры, с горделивой, но хрупкой натурой, с ошибками, что не счесть. Я любил бы тебя как есть.